Вот если возьмем 1995 год, то книги на татарском языке пришли к нам 190 штук. Если возьмем 1996 год, их стало больше, 241. С каждым годом на полсотни татарских книг больше. Это 90-е. После обретения Татарстаном суверенитета тяга к родному породила еще и волну учебников на татарском языке. Все это хранится в Госархиве. Здесь же республиканские и районные газеты. 90-е стали чертой, которая в корне изменила судьбу национальной прессы. В свое время было у нас 3 газеты всего. Они делились по возрасту, то есть детское издание, юношеское издание и, естественно, взрослое издание. С 90-х годов увеличилось количество названий татарских газет. Появились такие газеты, как «Медени Жемга», «Шахри Хуазан», «Магарифет» и другие. Вместо 3 изданий-монополистов с 200-тысячными тиражами целая плеяда газет и журналов. Культурные, узкоспециализированные, детские и молодежные, государственные и частные. А с ними резко вырос интерес к журналистике. Мы принимали в это время до 15 студентов на бюджетную форму обучения. И на эти места ежегодно подавались более 150 заявлений, 150, иные годы 200 заявлений. Исәмсез эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Гөлсә Исмәгыйлова, бүгенге чыгарылышта. Подъем татарской журналистики позже стал почвой уже для развития национального телевидения. В 2002 появился и наш телеканал, а в 2011 ТНВ «Планета» для татар всего мира и не только татар. Телевидение «Новый век» является для нас информационным мостом, даже не мостиком, а огромным мостом, который соединяет нас, татар Венгрии, татар Европы, с нашей исторической прародиной. Я смотрю ваш канал, люблю этот канал. А 90-е были расцветом татарского радио. Прийти к языку и культуре через песни на татарском тогда стало массовым желанием. Как грибы после дождя появлялись татароязычные радиостанции. Первой в 96-м стал Курай. Совпало это время и с техническим прогрессом. Музыку стало легко заполучить. Мы могли, допустим, на тех же вокзалах, на базарах отчасти купить аудиокассету с записью татарских артистов. Тогда было без разницы, кто поет, что поет. Главное, поют на татарском языке. А вот так зажигала на танцполе татарская молодежь. Национальные дискотеки доросли до масштабов культурного центра НКЦ. Сегодня их организатор Гамиль Нур вспоминает аншлаги, популярные танцевальные движения и привычную публику. Деревенские парни подходят, рядом с ними начали появляться уже девушки из города. То есть потихоньку дискотека превратилась в такую сельско-городскую тусовку. Бывало дни, когда мы даже выходили на улицу, вынуждены бывали, потому что людей тут было невозможно вместить, на улице делали дискотеки. Борын заман бер ир белән хатын торган, һәм бер кәҗә берлә бер сарык асраган. Сегодня татарский язык уже совсем в другой среде, но век интернета только помогает развиваться. В сети от газеты и книг до мультфильмов и игр. Не отстают и мобильные операторы. К примеру, вот как приветствуют абонентов справочная служба одного из них. Если вы хотите прослушать информацию на русском языке, нажмите 1. Мәгълүматны татар телендә тыңлыйсыгыз килсә, 2-гә басыгыз. Бош менюга рәхим итегез. И все же, говорят эксперты, 90-е прорыв пока неповторимый, и это надо исправлять. Сейчас в Казани максимум 3-4 татарские дискотеки. Это очень мало для города-миллионника. Ставить те же проблемы перед этим поколением – это несерьезно. У них совсем другие требования. Надо прислушиваться, надо советоваться, надо выстраивать диалог. Средства массовой информации для этого и существуют. А вот на журфаке переживают, что выстраивать диалог скоро будет некому. В этом году бюджетных мест для татарских журналистов 4, на следующий нет и вовсе. Без помощи властей вопрос не решить. Тот подъем, который был в 90-е годы, конечно, мы вспоминаем с такой тоской. При этом живы еще идеи Национального университета. Ведь сейчас как никогда нужен новый прорыв. Лена Знатульна, Марат Сидгараев, Амир Залюшев, ТНВ Казань.